честь день рождения моего дяди Вани. Ты часто в дом свой звал гостей, ну и бывало не людей. Ведь часто маской прикрываясь, они цитатами бросаясь, и мудрых слов уж не жалея, и словоблудством душу грея, то трубку мира вдруг предложат, а у самих всю душу гложет. Таких гостей тебе не надо, они посланники из ада. Как хорошо, что ты прозрел, и как намного поумнел. Ведь в жизни кто-то стал слепцом, а кто-то добрым мудрецом. Володе много от Творца, ну и, конечно, от Отца. И ратных подвигов не счесть, а главное, сберег он честь. Друзья хотели подражать, девчата, деток нарожать. Тебе учителем назвали, о, скольким людям ты помог. Тебя полковником назвали, и честь мундира ты сберег. Живи, твори, о наш Володя, и будь примером ты для всех. Пусть не погаснет в твоем доме здоровье, счастье, звонкий смех. Это...